Какой я Ты грабаешь? ловкий, гляди как он. Да вообще. Оп, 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 оп. Вот у нас зарядило. Не было, мы радовались, Да. что у нас пока не засыпало, как много Видно. где. Ой, сколько тебя насыпало. А оно у нас вот 8 под вечер. Птички, смотри, прям летают под этим градом. Ну, он не такой сильный. Не такой сильный, но сейчас засыпет. Вон, видишь, как быстро засыпает. Бочку вынесла из оранжереи. Вот из этой тучи, наверное. Вот из этой. Целыми днями у нас то солнце, то дождь со снегом. Непонятно что-то. Очень-очень холодно. Ночью особо сильного мороза, похоже, что не было. Цветы закрытые, не обмороженные. Но вот сегодня самая холодная ночь по прогнозу -3. Я даже занесла огурцы домой, рассаду огурцов из теплицы забрала из-под укрытия, потому что все равно они там холодеют. Мороза там может быть и не быть минуса, но около 0 так точно. Для огурцов это, ну, можно сказать, смертельная температура. Домой принесла, и то они у меня такие какие-то вялые. Не знаю, может быть, даже придется и пересеивать. Посмотрим. Ну а пока вот так. Лупит прямо здорово, но не крупный. Рыхлый такой, не ледышки. Стихает вроде. У нас уже 7 час вечера. Ну, вот вполне вероятно, что все-таки мороз-то и будет.
Я тут увидела, как всходит хвощ. Смотрите, какой он классный, когда молоденький. Интересный. Травы сейчас все молодые, только растут. А мы в лесок проверить, нет ли вдруг грибочков. Вроде бы вода сошла, а лес шумит. Листочки клейкие, такие молоденькие, нежненькие. Красота. Денис уже ушел вперед. Снег сошел давно, но у нас вот холода. Холода. Вот так, на разведку, чисто ради прогулки. Сегодня 10 мая у нас. Ой, какая красота, Денис! Смотри, что я нашла. Прям обалдеть. А что это такое? Какие классные. Я не знаю, что это. Я первый раз такое вижу. Они толстенькие, пышненькие. Вон как растут. Вон как. Вот это вот медуница. Очень лекарственное растение. Вот. Оно в мае. Цветет в мае. О, Денис тут как раз по этой полянке топтанул. Может, вдруг какое редкое. О, а уже, кстати, отцветает. Штучки интересные. Вот здесь вот еще. Вот они как раз тут выглядывают. Прям интересно. Еще какая-то травка цветет. Вот он, пыленос-то откуда. Чего только сейчас не цветет. Вот еще. Вот это вот как душистый горошек похоже. Очень интересно. Сегодня день у нас неясный, пасмурный. Лючик, по-моему, да? Мы решили прогуляться. Немножко разгрузиться от ремонта. О, папоротники всходят. Смотрите, какие улитки. Сделал там Денис стенку. А вот еще кисличка. Кисличка цветет. Кто был на цветении кислицы? Смотрите, какая прелесть. Просто обалдеть. Гляньте. Начало мая. Вот такая красота. А папоротников сколько! Смотрите, молодежь какая. Прям молодежь, малолеточки. О, блин, красиво. Денис, я первый раз такое вижу. Земляничка. Смотри, сколько цветов. Вообще, ты вообще, что ли, ничего не замечаешь? Ой, сколько цветов. Видел, как цветет зайчик капуста? Да. У какой лист огромный. Это чей, интересно? Вот такая вот, он такой, как мать и мачеха. Пошел машину. Ну, давай, сходи. Далеко, Дерево. Далеко встань. Дерево кто-то ободрал. Слышу. Пешком пойдешь или наш? Да я потихоньку добреду сейчас. Вот так, наверное, по краю. Если только тут не будет этого. Ну, затора какого-нибудь, если не будет. Видишь табличку там, она зашла. А, ну тут мне немножко идти. Красота. Интересные растения. Походим. Вот, сделал стенку. Он меня перебил тоже. Одним слоем мы закрыли. Вот. Ну и вроде бы тут праздник 9-го вот тоже делал. Я сюжетики показывала. Вот здесь небольшая болотина. Может, сморчок-строчок. Я-то в надежде на это. Ну и вот. Вон медуница. И уже как бы хочется в ванной все свои каждодневные гигиенические процедуры проводить. Умываться там и так далее. Вот. И решили купить набор в ванную. Ну, там раковина, тумбочка, зеркало. В общем, все, что необходимо. Вот сегодня полдня катались, выбирали.
Тут посмотрим, там посмотрим. Месяц, по-моему, тому назад обзор-то я делала тоже. Мы ездили, смотрели примерно, какой ассортимент, цены. Вот, какая красота. Сегодня приехали. То, что нам приглянулось тогда, нету. Купили. Вот. Пришлось что-то новое пересматривать. И вообще получилось в итоге. Мне понравилось то, что в прошлый раз не нравилось. Ну или я не видела этот вариант. А вообще все, можно сказать, на 50% подорожало. Я не знаю, с чем это связано. О, какая красота. Ежик. Но все стало очень дорого. Уже мы вот тогда смотрели. У нас выходило в районе где-то 15-17 тысяч. Ну, максимум 20. Вот опять полянка таких. Опять полянка таких. Какие они толстые. Прям только цветонос из-под земли. Вот бы знать, что это за растение за такое. Что-то я к своему стыду. Вот здесь они прям из-под палок на мусоре на каком-то. Здорово. Вот. Дорого, в общем, все встало. Ну и решили мы сегодня не просто съездить, посмотреть, прицениться, а все-таки купить. Потому что пока у нас дело дойдет до ламината и отделки окончательных стен, может еще подорожать. Ждать уже нет смысла, цены растут скорее, чем на дрожжах. Вот. Так что купили мы. Все привезли домой. В коробках так и поставили. Он уже кричит меня: иду, иду. Вот. И решили поехать в лес погулять. В общем, 9 мая мы провели по-семейному. Были дети, чуть-чуть посидели. По 50 граммулечек выпили за память. Вообще за все, что с этим связано. Грибочки. Первые поганочки. Может, они еще прошлогодние. Вот. Ну и так в основном занимались текущими делами. Потому что время не ждет, особо праздновать-то и некогда. Вот, Денис сейчас работает еще в таком усиленном графике на работе. Текучка кадров. Смотрите, еще какая красота. Не то что текучка, некому работать за такие зарплаты, которые им платят. Никто не хочет. В общем, вот. Приходится на работу ездить чаще. О, какая. Смотрите, как здорово они. Темненькие. На камеру это вот не видно. А глазами прям, смотрите. Тик-тик-тик-тик-тик, как мини-камыши, да? Ну, это мы камыши называем. А так-то террагос. А это вот что я вообще не знаю. Какая-то весенняя травка молоденькая. Вот у нее ее стебельки, листочки. Вот они, вот она. Вот. И потом вот это семена вот эти с нее слетают, мохнатые, и становятся просто черные. Такая палочка, как палочка для ушей. Ватная палочка. Вон кто-то там. Всем привет! Там стоишь. О, я смотри, что нашла! Грибочек! Блин, надо было пакетик взять. Иди. Ножичек. А? Белый? Нет. Как хотела. Кто это? Строчок. Да? Белый? Коричневый. Коричневый? Да. Офигеть. Я, конечно, хотела, но я не думала, что сейчас это получится, удастся. Да, смотри какой. Опа. Давай его это, бери. Блин, Да ладно, давай так возьмем. Во, Ну, все, вот он и взялся. Они же вот так, короткие.
Пакетик есть? У меня маленький. Что тут трещит дерево, может это? Смотри, как что нашло. Надо еще посмотреть, может еще есть. У нас их уже начали продавать вдоль дорог. Ну, как обычно, когда что-то начинается, там грибы, ягоды. Вдоль дорог всегда стоят те, кто продает, кто собирает. Вот, наверное, уже недели 3 тому назад, это точно, если не 4. Вот когда вот это вот тепло-тепло прям пошло, когда снег-то сошел. Вот. И мы вот сейчас пошли, честно сказать, без надежды, потому что уже, ну, как бы сезон закончился, наверное. Ну вот, один красавчик попался. Так что вот сейчас еще пройдемся, прогуляемся. Птицы. Мы вот когда подъехали, прям пели-пели. Но сейчас уже все. А уже вечереет, вторая половина дня. Да и сумерки какие-то. О, красота-то какая. Прям вот эти, я не могу, они такие классные стоят. Телефон даже не фокусирует. Сумеречное уже такое время. А вон там сколько шишек навалило. О, красота же. Как-то в одно место, да? Интересно так. Бах, как будто их кто-то сюда принес. И вывалил шишки. И все раскрытые. А кто-то вон еще и лущил. Мыши, наверное, таскали. Или птицы. Здесь береза погибшая. И вот только одна ближайшая елка. Ага, зайду тебе тоже хочешь? Конечно. Надо идти туда, где посырее, наверное. Ну как? Вот так. Шла и нашла. Невозможно. Так, меня спросили еще, с каких деревьев я собираю лесной мох. Лесных. Да, с лесных. Вот лесной мох у нас растет на всем, не только вот на деревьях. С деревьев я не собираю. Вот живое дерево, я его не обдираю, не собираю. Я собираю с пней и уже вот с тех деревьев, которые вот валяются, допустим. Вот пень, с него можно будет взять. Но сейчас еще ничего не проснулось у нас, поэтому взять и нечего. Должно проснуться и нарасти. Мох чудесным образом оживает и растет, когда наступают благоприятные условия. Вот с таких деревьев. Это может быть как береза, так и другая порода дерева. Вот. С растущих деревьев, вон тоже, видите, растет. Это вот, по-моему, осина. С таких деревьев, с растущих, я не беру. Я беру с пней, вот, с коряк. А растущие деревья я не обдираю, потому что там своя экосистема. И видите, кто-то кору ободрал, березка, но она погибшая. Вот, поэтому с живых деревьев не берите. Мох не надо. Мох брать такой можно. Ничему там вы не навредите. О, а здесь такая желтая. Ну, она еще как бы с цветочком. Наверху с желтеньким. Вы не навредите. Мох легко и быстро восполняется, зарастает. Ну, как быстро там? В течение года, да. Вот. Достаточно быстро может восстановиться. Ну, а на пеньках вообще он там как бы, можно сказать, ничего страшного нет, если вы оберете такой пенек. Вот. Так что с каких деревьев? С любых, с мертвых. Ой, Денис, ты меня куда-то завел. Все, сейчас я здесь пройду. Птички поют. Красота в лесу уже. Зелено. Смотрите, какое дерево, мох какой. Чагу. Нечем ее, наверное, брать сегодня, да? Красота.
А вот еще не распущенная. Мы перешли чуть-чуть в другое место. Грибы больше не попадались. Сейчас, если еще не найдем, то оставим этот грибок мышки какой-нибудь. Цветов вот этих здесь очень много. Вот они, смотрите. Они буквально здесь на каждом шагу. Вот, кто знает, что это за цветы, напишите, мне будет интересно. Вон они, прям они. Везде-везде. Стоит только повнимательнее присмотреться. Вот они. Смотрите. Красота неописуемая. Воздух такой еще чистый, прохладный. Здорово. Правда? Прошлогодних? А смотри, здесь сколько чаги висит, да? А это не... Да, это не чага. Которые я нашла? А, вон, ага. Сейчас. Не один? Да ладно. Я не раздавлю? 3, 4, 5, 7, 8. Погодь. Правда, вы видите их? Вот они, вот он, вон там. Сейчас будем собирать. А где еще? Здесь нет под ногами? Нет, а я вон оттуда, он на чаге стоял, Ага. и сюда что-то глянул, во, блин, по-моему, они. Обалдеть. Вон вот так вот вокруг. Но здесь мы не глубоко, мы прям вот на окраинке леса. Вот здесь березка тоже. Вон чага растет. Вот. А ну-ка, а ну-ка. Да. Давай. Че, я буду рвать? О, они прямо с землей прут. Держи. Так. Ну, мы теперь мышкам Теперь не один. не оставим. О! О, Смотри, давай. Я тебе Вон говорю. там еще большой какой. я тебе говорю, А вон там-то. я тебе Вон. говорил, я тебе говорю. Денис. Тут точно есть. Слушай, вот этот желтой ногой надо будет почитать. По-моему, это желтой ногой ложный. Их не бывает ложным, давай. Бывает. Реально целый. Вон еще там за этой. Сейчас все покажем. Вот это да. Ну так, я вот Ты возьму нашла мне. грибок, и я тебе нашел грибок. Блин, ты точно меня уделал. Сегодня в грибоискательстве. Глянь. А! О. Так. Он какой здоровый. Вон. Так они вообще бывают, я помню. Отец приносил. Да, ну сейчас может холодно. Они Да. А ну-ка. Опля. Еще один грибок поберем. Сейчас ты можешь походить, сейчас не берешь. Тут, наверное. Опа. Берешь, наверное. Ну, теперь ты уже не один. Ну теперь тоже, да. Надо еще тут оглядеться. Красотаж. Да нет, я же тебе ответила. Лоси? Так. Сейчас вот здесь тоже как типа затопленные места были. Небольшие такие какие-то рытвины. Вот эти грибы здесь так и любят. Ну, солнечные места еще нужны. Ну, все же знают, да, что говорить. Красота. Вот это у нас грибалка получилась. Так, сейчас вот здесь обойду я этот завал. Ай да Денис Владимирович. Ай да находка у него. Вот здесь, в принципе, тоже солнечное такое место. Полянка. Сейчас посмотрим. Посмотрим полянку. Блин, такая молоденькая травка, аж прямо вообще ми-ми-ми-ми-ми, я не знаю.
Какие чувства. Вообще. Вот на этих деревьях вот летом мы собирали с вами опята. Вот мы здесь в этом же местечке. Вот. Сейчас здесь в корни посмотрим. Вон еще какая-то, смотрите, красота растет лесная. Я вот к этой шла. Здесь дятел трудился. О, ну и я вам показывала, это дорога в облака. Ступени. Вон там отвалилась одна штука. А вот здесь уже кто-то прорывается сквозь кору прям. Кору поднимают. Какие-то грибочки. Вон они дорогой прям, видать, по корням. Грибница пошла. Так. Вот он, один отвалился. Валяется. А, это на другом дереве уже был. Это уже был на другом дереве. Вон, смотрите, как папоротник поднимается. Мощный. Сейчас покажу вам. Дойду. Гляньте, какая красота. Ну, когда ж такое увидеть, да? Мощные такие улиточки. Мягкие. Ой, медуницы много. Медуница вообще волшебная трава. Но за ней надо с особым настроем. А ты где? О, он меня все время вот так вот кружит. Недаром ты такой пакет-то это отрыл. Один грибок-то положить. А ты куда? Туда? Ну пошли туда. Да я что-то вглубь-то не хочу. Уже ж темнеет. Ну, уже зарёк хватит. Ну, у тебя тут уже пол-ведра как минимум. Да и пакет маленький. Пакет маленький. Этот пакет-то маленький. Это у тебя под мусор, что ли, лежал? Ой. Вот, и что какашка. Это кабани. А там О. были лосиные. О, ну они уже такие осенние, наверное. Мхом покрылись. Ля-ля-ля-ля. Кабаны все грибы лучше. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вот им сейчас раздолится, да? Я не думаю, что они грибы едят. Зеленочка пошла у них. Иначе бы грибов в лесу не Вот было. еще один маленький. Кто? О, да они только лезут. Глянь. Ой, пупырыска. Пупырыска такая. Как ты его заметила-то? Вообще. Они, наверное, от холода Стали, что ли? замерзли, да, и перестали развиваться. Как ты его заметила-то? Да у меня уже куриная слепота, я просто уже хожу. Просто. Хорошо, что я тебе подсказываю, где грибы. Да вообще. Что б я без тебя делала? Вот только нащупала вот таких вот грибов. Где? Вот как мы удачненько подъехали. Да, грибы-то не закончились, они просто затормозились в росте, скорее всего. Пойдем, Денис, ближе к краю. Ближе к краю пойдем. Вон шмель. Ой, красота какая, благодать прям. Ой. Передать бы вам. Кисличка цветет, какая красота. Я, по-моему, увидела, но давно-давно, в детстве. Вон опять целая полянка. Я уже видела, вон целая поляночка опять таких цветиков, семицветиков. Ла-ла-ла-ла-ла. Светик мой, Светлана, свет горит в окне. Они успели позже, да. Они, кстати, от мороза стали. Ага.
В лесу хорошо, сухо. Подстилка вот хрустящая. Уже растет молодая трава. Скоро эта подстилка будет активно перерабатываться. Птички поют. Очень хорошо. Собраться бы на целый день. Просто вот побродить. Погулять. Ноги, чтоб так устали, как следует. Вон еще тоже какой беленький. Красивенький. В лесу очень много всяких объектов. Камера не знает, на что срабатывать, поэтому качество такое всегда не очень. О. Да. Во, красота опять. На бреланцах здесь отцветают. Здесь открытое прямо место. Ой, как она поет. Здорово. Ой, а я тут так переживала. Вам вот птичку показывала. Так на нашей яблоньке она орала. У них же там птенцы. Я даже Денису дала сухих хлебных крошек, чтобы он вынес, там положил, чтобы они хоть ели, бедные птицы. Ведь этим снегом, этим ветром, просто сумасшедшим ветром, разогнало всех этих мошек-блошек, им есть нечего. У них птенчики, а птенчики плакали, эти желторотики в гнездышке, в скворечнике, и птица орала как бешеная. Не знаю уж, чего она волновалась. Может, замерзали птенцы. Или есть им было нечего. Не знаю. Ну, в общем, вот такие мысли у меня сразу же. Что им там холодно, голодно. Так хотелось чем-то помочь. Но даже и не знала, чем. Смотрите, еще прям вообще целое полянище. Еще. Во. Вот сколько. Такие они упругие. Обалдеть. Вон их сколько. Вон там свежие. Вот они прям с медуницей. Здесь такой целый холмик. Может быть, одну. Давайте одну сорвать, попробую. Посмотрим вообще, кто это. Вообще, кто это. Хоть как корешок какой или что. Там они. О! Вот. Вот так выглядит. Вот так. Кто это, что это? Очень интересно. Вон шмелик их опыляет, видите? Тоже холодным. Особо и поесть-то нечего. Вон он. Время уже спать пора, он трудится, бедняга. Оставим ему. Ой, так. Красота. Вот здесь водичка стоит. Сыренько. У меня, ребят, в прошлом году еще мои резики все приказали долго жить. Я сейчас в рваных. С апреля, наверное, от старости нужно будет новые сапоги себе справлять. Резиновые. Вот. Долго они у меня, конечно, прослужили. Вот здесь какое болотце. Ну, лужа. Здесь, видимо, такая дорога техническая какая-то была раньше. На вырубке. Тоже вот деревья, смотрите, обрастают. Хрен знает чем, своими. У всех свои болячки, да? Вот так вот. У всех свои болячки. Вот это вот у нас
в этом году на многих-многих деревьях. Вот этот лишайник. Деревья прямо, я не знаю, от них, не от них. Говорят, что не от них, что они не вредны для дерева, не губят. Но почему-то не знаю, как только дерево покрывается этой хренью, так сразу веточки засыхают, и все, и дерево гибнет. Возможно, они уже подселяются на больные деревья, а может быть... А? О, погоди, большой нашел? Что ты без меня сорвал-то? Блин, ветки, заблудилась. Ты точно меня сегодня перебрал, Денис? Ой, я тут застряла. Вот это да. Ну-ка покажи нам поближе. Офигенный. Да. Все, один? Где ты его взял? Здесь? Большой. Кто кусает? Надо потом будет, Денис, на клещей провериться. Обязательно клещей. Клещей много, говорят. Да мне это душно, я не могу, я прям вся в испарине. А как будто кислороду мало, да? Как-то вот так вот. Что-то как душновато. Тепло. Ну да я вроде это в спортивном костюме и ветровке. Да. Опять он пошел вглубь, а мы пойдем по краю. Сейчас я перелезу. Вот. Он траву-то не рассматривает. Вон, сколько их растет. Я-то в мелочи вникаю. А Денис по грибам. Что-то здесь опять... Ой, завалы. Не провалиться бы в какую-нибудь топлянку. Вон, все травы выходят. Новые какие, раз такие свежие. Да. Затоплянки. Эх, строчков. Это со сметанкой. Все, его уже на горизонте нету. Все. Вот где. И все, это что, он так быстро сматывается. Все, надо его уже домой. Домой вызывать. Что ты опять присел? Нашел? Нашел? Все, надо к нему идти. Он там находит. Да иду. Тут главное, да, что-то много этого валежника. А что ветра? Вон как попридавливало. Это вот все свежие сломы. Вообще, да. Вон как. Сейчас туда идем. Вот, а много переломных. Вон даже маленькая. Ну, маленькие это может быть снегами. А вот это вот прям, что, здоровое дерево было. Целое. Смотри, живая. Да, а кто это? Осина, нет? Осина, баба. Надо вот кору осины бы. Во, глянь. Нельзя теперь. Нет, тут все. Да, тут все жестко, конечно. Таня. Татьяна Анатольевна. Ну, вообще вон этих покошенных тоже много, смотри. Покошенных деревьев тоже много. Покосила которые, видишь? Ну, вообще вот дерево, ты видишь, наискосок стоят. Закошенных, да, закошенных. Ну, это вот когда снег выпал, я думаю, вот это из-за этого. Когда вот Ну да.
есть. Так что это, надо смотреть. Не, а сейчас-то они уже все не. Ну да. Ну что, пойдем выходим, может. Хватит, погуляли. В принципе, зачем шли, того и это. Того и набрали. Да, красота. Вон они еще. Здесь вот в тени. Вот они в тени. Смотри, обесцвеченные. Прям сейчас вон там иду показать. О. Вот так. В тенечке они бледные. О. Что это такое? Что это за цветы? Нет. Медуница розово-сиреневая такая. И она не такой у нее соцветие. Она как фиалочка, я вот уже показывала сегодня. Там где-то показывали на Кавказе. Салат к дереву придавил. А, Сухостой прям упал, блин, и прям на него. так вот я и говорю, вон оно скрипит. Пошли. Все, пошли мы, ребят, домой. Дома уже с грибами будем разбираться. Вот клещей, ребят, просто дофигища. Я сейчас буду прям дома раздеваться и прям полностью. Вот она, скотобазина. Это какой-то с красной жопой. Только что сняла с себя черножопого. В общем, трешак. Денис говорит, я на себе не вижу. А я уже пяток сняла. Надо будет там посмотреть. Они какие-то сонные, холодно, видимо. У меня они уже везде мне мерещатся. Я сейчас вытряхнусь здесь прям. Держи меня. Можете обувь взять? Это я обрызнулась. Обувь взять? Надо носки обязательно на штаны. Обувь взять? Да, мне надо переобуться. Вот столько мы набрали. Такой большой салатник получился. Целый, с большой-большой горой. В общем, сейчас я их буду делать. Вон они тут с землей. Нужно будет замочить, почистить как следует. Вот такие вот они, конечно. Денис нашел. Я один, короче, нашла. Все остальные. Во какой. Огромный. Вон у них там ходы всякие разные. В общем, вкуснота, краснота. Сейчас будет такая красотища со сметанкой. Наверное, сделаю. Посмотрим.